На первый же вопрос, несколько лет назад, когда я сказал, на вопрос заданный мне, что с ней делать, я говорю, убрать всю. Сказано, да, правильно, надо убирать. Но она нам дает вот столько то вот, долларов, тысяч, ну, гривен переведите, год вот, в городской бюджет реклама дает. Да, дает, и это момент, с которым надо считаться. Но такая реклама, которая у нас, когда вот так вот стоят экраны, закрывающие проспект, там, бульвар Шевченко, там, ну, не знаю перемен. Когда сфотографировали э, в программе компьютерной, потом перевели, сфотографировали бульвар ну, Леси Украинки, с бассейной, да, с, э, э, и со всей рекламой, которая есть. Потом эту рекламу всю э, вычертили, так как, ну, компьютер позволил пятнами, там, красным цветом. А потом сделали второй снимок, точно такой же, без этих всех реклам. Получилось, что 46% видеоряда, то есть окоема, того, чего человек видит, занято полотном, занято экраном. А зелень там занимала всего, которая существует, всего 20 там чем-то процентов. Поэтому если эти вещи поменять местами, то совершенно по-другому заработает, заиграет город, то есть среда наша. Главные темы, вот, которые вы будете сегодня обсуждать, предлагать, и э, в дальнейшем они получат развитие, они у нас, к сожалению великому, они в работе, но они из-за, ну не знаю, громоздкости, больших объемов работы. И, не то есть нулевого, скажем так, откровенно финансирования на эти работы со стороны бюджета города, но это и понятно. И городского э, государственного бюджета. Он у нас в этой в этом помещении, которое вы потом сможете сами посмотреть. У нас там располагается, так сказать, сердце нашего коллектива, проектное сердце. Это группа, которая занимается Днепровской троллейной, так она и называется Днепровская все, и Днепровскую пролину, и потом самобытный, и прочее, прочее, прочее. Очень рад, что вы здесь. Пожалуйста, все самые острые и неострые предложения и давайте, обсуждайте, предлагайте. У вас мощные модераторы, мощный институт, который уже имеет опыт проведения подобных симпозиумов, так сказать. И мы потом готовы будем или вас привлекать, или вместе с вами выполнять те задачи, которые поставлены. Спасибо, извините, что было. Примерно цивилизованного парка в год мы платим 300 тысяч гривен. У нас 4,5 тысячи гектар парка. У кого есть калькулятор, умножьте. Скажите цифру, сколько получается. И представьте себе, что у вас 3 миллиона человек. Да? И в эту цифру вот, вы можете распоряжаться. Вы бы запустили ее в парке. Но вот смотрите, то есть это, грубо говоря, 1 гектар парка 10 копеек на человека. То есть 4500 тысячи гектаров, это 450 гривен э, каждый из нас э, денег вот этих вот вкладывает в парки, в содержание. А, это провокация. Да, нет, я тут просто хочу. А теперь поднимите руки, кто готов. В год. Да, да в год. Делаю, да, да. Нет, мне просто было интересно, как это не социальный эксперимент. Ну, все. Окей. Эксперимент провалился. Наверное. Не Знаешь, знаю. знаю. Ладно, спасибо большое всем. А? Тому дякуємо і Роману, і Ігорю, і всій групі, звичайно. І переходимо до останньої четвертої групи, називається регулювання міс... містобудівної діяльності, пріоритети та стратегічні напрямки. І Віктор Загреба, який був модератором групи, я так розумію, буде і доповідати. Ага. І Ігор так само буде допомагати в дуеті. Як це було в попередній раз? Так, всім привіт. я Коротко такі короткі інтродукції, про те, як ми, у нас невелика презентація, мало тексту, багато е, класних пропозицій. Тому пригодитися. Е, ми говорили про місто, е, про місто будування, тобто місто, Київ зростає і буде зростати для того, щоб забезпечити всіх е, е, житлом, магазинами іншими потрібними. Е, і потрібна інфраструктура, і потрібно будувати нові об'єкти. Тобто, це була особливо, е, основна тема нашої розмови, де відміну трьох попередніх рух. Але наші працювання значною мірою перетинаються е, з тим, що ви вже чули. Е, зараз побачите те саме. Е, Декілька ключових тем звучало під час нашої, наших тривалих, інколи дуже гарячих дискусій. Е, Перша тема, звісно, правила гри тобто, те, що вже говорили, правила гри на ринку. Девелопменту на ринку забудови, тобто наші правила існуючі погоджень, проєктів, дозволів і так далі, вони за складністю нам нагадують можливо ракети на всій балькон, так? Тобто надзвичайно складна забудна система, і в принципі будувати щось в Києві для забудовника так само трудно затратно, як збудути ракету в космос. Але ракета, яка в космос доставляє туди корисний вантаж супутник, зв'язку, наприклад. А наші процедури доставляють тільки великі гроші в кишені тих, хто там влаштувався за ними. Тобто ми про це говорили дуже багато. Зараз розкажемо чого дійсно також. Тема ролі дизайну зараз буде фігурувати в списку. І така навіть тема, як ресайклінг ресурсів, які є в місті, тобто перепрофілювання індустріальних територій, які в міські простори. І Перший список, який я презентую, це є стратегічні напрямки, для які ми рекомендуємо для міста Києва. Стратегічно важливі речі, які треба починати вже зараз. По-перше, стратегія розвитку Києва до 2025 року, на нашу думку, це не дуже амбітний горизонт планування. І потрібно, якщо ми хочемо бачити Київ глобальним містом, це світового класу треба мислити далі і також ширше. Тому ми пропонуємо. Військовому голові, який в вже зараз почала думати про стратегію розробки, стратегію розробку Великого Києва, тобто Києва і передмість до 2050 року. Зараз ще вівторка у будинку архітектора відбувається публічне обговорення моноалу. І, на мою думку, ми маємо унікальну ситуацію, коли на наших очах народжується нова форма взаємодії публічної. Тобто, що ми маємо? Ми зараз маємо безпрецедентний прилад, коли люди приходять що вторка, залиш... залишаючи свої посади і займаючи громадську позицію того, що має як і не являється майбутнє. Тобто я підкреслюю, що дуже важливо мати цих стратегічних переліків саме. Момент пов'язаний з прийняттям рішень публічних. Тобто розуміємо, що вони мають бути прозорими, публічними, доступні інформації. Бо на думку, ваш більш стосується виконавчого. Там дійсно теж має бути публічні, доступні, інформації і інше. Але дуже важливо нам зараз передбачити це ще рівень прийняття рішень. Позруйте, бо ми ще пострадянськи, бо ми пам'ятаємо, що рішення приймалися і оредом. Новидный капитализм, принимали новидный капиталистический мозг напитывался, и нам нужно этот переход сделать реально. Понимаете, мне кажется, что это очень важное решение. Спасибо. Это что значит все? Резютация это не та форма, ее надо делать в текстовом форме. Дивите. Ее надо создать, а? расшифровал. Смотрите, я ну, прислала четыре да? Есть да. ну, четыре... які будуть опубліковані в них на сайті. Ми з цього всього збираємо цю інформацію, яку ми підготували і робимо текст. Ну Краще, щоб групи самі зробили, бо вони краще знають, що групи не видно. Ні, себе, там, потом регіону комісія. Это может быть такая комиссия, которая сама создается, если никто не создается, это сделает... Ты имеешь в виду, что надо выкидывать там содержание или... Да. Потому что презентации это не тот формат. Подождите, а мы пишем... Фотографии, картинки, рисунки, да. все что угодно. Мы пишем в мэру, Я бы сказал, мы тики мэру, и куда там ты рады... Это будет один документ, или вот будет один? Вот Просто на все. На ТНДА, на НРА,

выслать Андрея, да. да, Андрей как бы вот центр ситуация здесь почти всегда идет. Мы обращение отправляем, да, как пакет такой типа, Да, самое. Кромачки на буклет, на буклет снова собрать там всю нашу большую дружную компанию, да. И подписать обращение, то есть по какому. Как как я себя вижу, значит. Сначала группа. Готовят блоки. Uh -huh. Блоки прислали. В это время, или прямо сейчас, мы создаем условно-инициативную группу, которая будет редакционной комиссией. Uh -huh. То есть, блоки сошлись. А потом редакционная комиссия садится и начинает ну, уже стандартизировать. Во-первых, оно должно быть по формату все одинаковое, потому что группы пришлют, там, у кого точечки, у кого эм, графики там, да и еще что-то. Да. Вот это надо стандартизировать и отредактировать. Как только отредактируют, потом обратная связь со всеми. Высылаем готовый документ и его еще там, дорабатываем. После того, как мы договорились обо всем, я думаю, мы проведем пресс-конференцию, где соберутся, он там может вообще не фигурировать, ну как бы абсолютно без всякого пафоса, соберутся там условно представители четырех групп и презентуют вот этот документ, уже как целое, не как рабочая группа, а вот как целое. Включают на вопросы, мы там, думаю, журналисты и так придут, пригласим, там, каждый из нас там пригласит. Туда же пригласим там Киевраду, как всегда никто не придет, он говорит, там, ходил, ходил на лестнице, я но... да, не дошел, а может и придет. Да. А да. пройдут, пройдут. И вот, ну и после того, как это будет публично на пресс-конференции обнародовано, после этого мы там еще идем, например, там все на прием к новому мэру, например. Возьмем, да, доберемся наглости и запишемся на прием. И там вот лично ему передадим, а потом еще копию в Киевраду и копию в КМД. Хотя теперь у нас а мэры КМД да, это одно и то же. А скажите, пожалуйста, кто будет подписывать? Мы будем подписывать громадский с каждой особистой, или как-то... Можно, так, я можно я это думаю, это, как, как, так. Можно сделать лист, ну, частных лист, лист организации. Кажется, или как инициативная группа. Или, да. или, может Нет, быть, не вообще не подписывать, а просто назвать это как результат работы громадского форума урбанистично. И как бы подразумевается, что все участники форума э, как бы поддерживают да, это такое. Ну просто чтобы это не выглядело как там, потому что подписи там да. будет за сколько? Ну, конечно, 50 да. там. Нет, но но оно а, будет а, а, как а, бы не сильно не репрезентативно. Не могут, ну потому, что что если организация да, если организации отдельным листом, отдельным листом. Там это вопрос будет, как бы не фонду Белли как вы решите, так и будет. Мы готовы вас поддерживать, так сказать, структурно, институционально, мы там пресс-конференцию организуем, да, а говорить вам, так мы, будет. наше дело десятое. Ну, хорошо, там, спасибо. Да, хорошо. Ну, то есть, еще раз, первый, первый шаг, группы готовят текстовые блоки и присылают Андрею, ну, наверное, есть все. А да. в это да, время должна какая-то сформироваться группа, которая редакцией займется. Ага. Если она вдруг не сформируется, мы тогда будем сами редактировать. Ага. Но ага. хорошо бы, чтобы и она и сформировалась. И Но и я думаю, что. Вы нас подредактируете, у каждого свои какие-то ну, есть целые. Мы как не, как сам мы знаем, не и хотим никого нет. Это будет очень кстати. Это будет очень Нет, ощущение. ну там как бы не только техническая работа, там нужно и интеллектуальная, Просто нужно вот Конечно. Нюансы, Тем то, более оно не должно противоречить друг другу, потому что могут быть. Между Существует. группами они Существует. стыковки, одни одно предлагают, а другие другое, чтобы оно вот было как целостный документ. Угу. Ну вот так и. Ну, максимально, конечно, быстро надо это все проделать, чтобы там пресс-конференция у нас была. Угу. Ну хотя бы недели через две. Да, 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 супер. А а ну делаешь? это не и так нет, быстро. Это мы будем это еще согласовывать. А, это а потом согласовывать. Короче, это согласование. Согласование. то, что мы делаем за одну ночь, понимаешь, в таком количестве. И в в время. Время. Так вы все делаете за что ну, Чтобы все были согласны. Да? Не, ну я понимаю, что вы согласовываете, ну, так и все. Значит, это получается хорошо. Ну, короче, ну, вот. Андрей, как бы контактное лицо. Те, кто хотят редактировать, напишите завтра mail.